А в гостях у нашей рубрики «Ремонт» Renault Logan. Logan заслужил славу надежной и неприхотливой машины, идеально приспособленной для наших дорог. Но наши дороги доконают даже самых закаленных. Вот при пробеге 130 тысяч и у этого автомобиля появился стучок, предположительно в подвеске. Впрочем, нам интересно посмотреть и на общее состояние машины. Все же пробег немалый. И этот экземпляр подтверждает надежность модели. Об этом говорит и владелец. Мол, сначала брал с опаской, французская машина нежная. Однако сейчас очень доволен. А вот причину стука обнаружили быстро. Шаровые опоры, притом люфт в обеих. Вот здесь интересно. Производитель, дилеры, да и многие сервисмены рекомендуют, да и меняют шаровые опоры вместе с рычагом. Просто и быстро. Однако для владельца накладно. А вот торговая автосеть нам предложила шаровую опору как в сборе, так и отдельно, без рычага. Впрочем, это подтверждают и умельцы. Меняют только шаровую. Но нужно помнить, что при таком ремонте, который идет вразрез с рекомендациями производителя, возможна выпрессовка опоры из посадочного места.